пылу отчаянной борьбы, сред грез и облачного храма, услышь, о гении, женские мольбы. Картошки дома нет ни грамма. Но я так был увлечен этим делом. Я, семья, скажу вам сразу. Этот стих по пересказу, что рассказывал не раз именинник на заказ. Что стряслось в родильном доме в этот майский светлый день, в светлой солнечной палате возле мамы на кровати, с ложкой серебра во рту, раскричавшись поутру, то Семен рожден в тельняшке, что хранит его весь век. От мышей в родильном доме, от ладоги на льду пролома, от болезней и от хвори, и от взрывов во дворах. Наш Семен возвращен свободой, верховой ездой, заботой, детством вольным в Питере, был студентом в Кителе. Что ж теперь Семену делать? Как начать свой славный путь? Не успел Семен смекнуть, как прекрасная подружка побонила, позвала. Семка наш берет подушку и уходит со двора. Ждет успехов очередь, одарили дочери. Свою дочь с течением дней обожает он сильней. Инноватор очень смелый, он достиг своей мечты. Черча на ватмане на белом, он отодвинул рубежи. Из чертежей и построений, от архитекторских идей до гениальных исполнений, и нету больше пустырей. Наш Семка открывает мир, мечтая о кораллах и в рифах. Проверив маску, трубку, пояс, напялил ласты, в маску плюнул, протер, нырнул, гарпун в ружье. Сначала появилась голова, потом раздался дикий крик: «Попал! О! О, ты моя нога!» Время быстро набегает, как кораблик проплывает. Вот уж дочка подрастает и таланты открывает. В академии художеств, где сфинксы нежатся на солнце, пишет Маша акварелью, легко поставленной рукою, по питерской архитектуре, картины жизни городской. Кобальт и зелень, ультрамарин, охра темна и тот кармин. Маша краски все мешает, горизонты открывает. Хоть и ростом внук не в деда, не обидишь молодца, но учился он от деда не бояться молотка, быть механиком исправным, на работе быть заглавным. Он с фантазией малыш, его джип не заглушишь. Дядя Сёма горд и рад, инженером стал он вря. Дядя Сёма видит мир, от Европы до Курил. Много мест он посетил, целый мир обколесил, нам Америку открыл. И минералы знает он, и экспресс-керамику. Водорода хочет он, и из гидродинамики. Нырял он за лангустами и отдыхал со вкусом он. Семен охотник, и отец, и муж, творец, и сорванец. Директор, дядюшка, воятель, и всем нам добрый он приятель. Семка, Сема и Семен. Имеет много он имен, но для нас, для всех лишь он чемпионов чемпион.